Рейка 2114. Проблема. Вот эта вот дрочь, вот эта вот вечная, которая там туда-сюда вот так вот ездит, болтается, меня это уже просто бесит. Ну, купил ремкомплект, это вторая рейка у меня, грубо говоря, запасная, там с разборки взял для опытов. Вот это вот все, вот то, что она болтается, это мне уже давным-давно надоело. Я думал, у меня подвеска вся уже развалилась. На самом деле, оказывается, у меня эта рейка стучит. Купил ремкомплект. Вот этот вот, который там идет. Поменял. Проебался целый вечер. На улице заболел на неделю. Подергал, все так же болтается, бесполезно. Гайка, которая вот тут подтягивается, не помогает, болтается. Что мы, значит, делаем? Выточили мы вот такую вот фигню, я не знаю, что за материал, типа капролон графита наполненный, но он не в кругляке идет, а там плита такая была у нас. Вот мы выпилили, выточили в станке 42, вот этот диаметр целиковый. Как, значит, оно все работает. Вот так ее вставляем и просто с помощью пассатижей мы просто разворачиваем. Отверстие здесь 8. Здесь в рейке есть центровка. Мы просто сверлим 8 и туда вкручиваем. Значит как? Берем мус, упираем его до конца, смотрим. Здесь есть расстояние. То есть сама вот эта втулка будет упираться вот в эту пластиковую штуку. Значит, что мы делаем? Меряем вот это расстояние от самой рейки вот этой направляющей до пластика. У нас получилось 3 миллиметра. Берем 2 шайбы, такие под 8, опять же. Они по 2 с чем-то миллиметра. В общем, 2 шайбы 5 миллиметров получается недоход. И вот сюда их приворачиваем вместе вот так вот разом. Ставим сюда с этой стороны еще шайбу под 8 резьбу, под болт. Все это все поворачиваем, ставим и закручиваем на резьбовой герметик.